Всем привет, друзья! Вы на канале Автофикс.Инфо. Сегодня у меня Toyota Corolla, демонтаж рулевой рейки. Значит, перед тем, как лезть в рулевую рейку, мы делаем диагностику. Сначала катаемся на тест-драйвике, да? Потом смотрим, где люфтит. Может быть, это тяга рулевая, а может быть рейка. Определяемся и снимаем. Так, вот я уже подготовился. Справа разобрал, снял наконечник, пыльник. И вот у меня уже доступ к тяге. И теперь такими нехитрыми движениями шатаем. Мы видим, что это не рулевая тяга, это вал на втулочке. И создает такой, да, звук жесткий. Поэтому, когда определились, снимаем рейку. Так как левую сторону я уже разобрал, покажу быстренько на правой, как это делается. Ну, быстро, тут буквально демонтаж наконечника и все. Так, вот я уже поднял машину, значит, тут у нас проходит проводка, мы ее отсоединяем, вот, и откручиваем заднюю подушку двигателя, а именно болт, вот на 17, вот он, и подушка крепится гаечками вот здесь. Когда мы вот этот кронштейн подушки сможем вверх-вниз поднимать, опускать, нам это надо для того, чтобы вытянуть рейку. Так, после того, как я открутил подушку от подрамника, вот здесь. Здесь две гайки, здесь два болта, то есть легко, да? Вот, уже все болтается, нужно достать вот этот болт. Он не выходит, упирается в рейку. Для того, чтобы не тужиться, мы откручиваем рейку. То есть вот гаечка, вот гаечка. И вот он длинный болт, который насквозь прикручивает, притягивает рейку. Мы откручиваем их, тогда рейка у нас будет шататься, и мы достанем этот болт. Так. Вот я достал два болта. Легко тут все достается. То есть я не показываю, как я это делаю, но я говорю, что ничего другого я не снимал. То есть они просто откручиваются и достаются. И так же само мы сразу же достали болт. И теперь у нас подушка может подниматься. Да? Достать ее оттуда полностью не получится. Но нам и не надо. Нам достаточно ее приподнять. А вот теперь самое важное. Со стороны левого колеса заходим, видим здесь такой пыльничек, который можно приподнять. Так, вот так. И мы видим болт. Прежде чем открутить этот болт, мы залезаем в салон и выставляем спицу руля ровно. То есть ровно колеса, ровно спица руля. И в таком положении закрепляем руль. Это делается для того, чтобы ни в коем случае не поломать шлейф в рулевом колесе. То есть вот, спица руля ровно, и соответственно колеса у нас ровно. И в этом положении мы блокируем руль. Можно заблокировать ключом, можно застегнуть на ремень, можно привязать веревочкой, без разницы. Но руль, всю процедуру до момента, пока мы будем эту рейку ставить назад, руль стоит всегда ровно. В моем случае я ремень безопасности продел в спицу и закрепил в свое посадочное место. Извиняюсь за темноту, на улице очень пасмурно. Так, а вот теперь берем длинный удлинитель, 12-ю головочку и откручиваем этот болт. Кстати, интересно, да, когда ровно руль и ровно колеса, болт у нас вот здесь в доступе можно открутить. То есть даже не нужно крутить рулем. Открутив болт, в салоне тоже он прикручен, то есть вал рулевой в салоне тоже на 12 прикручен, но вал имеет свойство задвигаться вовнутрь для аварийной ситуации, да, почти все валы так сделаны. И поэтому я просто этот вал отвел в сторону, даже не снимая пыльник. И теперь буду вытягивать рейку в эту сторону. Так. Теперь вот это ухо, вот такое ухо с той стороны упирается кронштейн подушки, то есть в подушку двигателя. Но мы-то ее уже подготовились, открутили. И теперь я немножко приподниму кронштейн. Вот так. И рейка пройдет.
Вот так. И вот, когда мы ее уже достали, теперь можно отдавать ее на ремонт, либо ремонтировать самому, без разницы. И ставить ее назад. Если это видео кому-нибудь поможет, подписывайтесь на канал и ставьте палец вверх.